хорошо весной, когда вся природа распускается. А теперь низ живота максимально напрягаем, закрываем ладонями. Солнечное сплетение излучает тепло. Представляем солнце внизу живота. Это солнце возгорает. Это солнце запускает энергию от печени к сердцу. Сердце — это огонь, солнце, красный цвет. А печень — это дерево. Дерево возгорается и подпитывает своей энергией сердце. Зеленый цвет переходит в красный. Этот огонь сжигает дерево и образуется зола. Зола — это селезенка с левой стороны ощутили. Это земля. Желтый цвет. Желтый песок. Энергия от сердца переходит в область селезенки. Теперь в земле видим металл, серебро. Вот серебряного цвета, белого. Это легкий. И ощущаем, как земля подпитывает наши легкие. Они очищаются в сосновом бору.